Можете дать свои листы потрогать, чтобы он мог увидеть вас. Дайте. Ой, какие хорошие, добрые, светлые лица. Так, на водку напяливать. Абонент находится вне доступа. Что говорит тебе кольцо, Рома? Сейчас. Это колготки. Сейчас. Так, Это гирлянда. Да? так, иди за край, отвязывай. Отвязывайте колготы. Развязывайте. Так смотри, там куча колгот. Надо Я хочу себе... Надо развязать. Какие тебе пойдут? Я За руки взялись все. Взялись все за руки. За руки, раз. Майя, что ты, два. Подожди, Егор, секунду, не все готовы. по одному там штуку собирайте. Нет, тут вставай в очередь. Давай. Лех. Леша, в очередь. Давай. В очередь. В Последняя. очередь. Вы не занимали. Я крайне буду. Давай нормально. Не полей. Майя, обходи с обхода. Я никуда больше не пойду. Леша, ищи там что-то, ищи. Майя, что ты нашла? Давай, говори. Кальмарами, Говори. Акулина. Ага. Древесный гриб очень вкусный. Ага, отлично. Очень легко готовить. Можно сделать С как молочком. котлетки. Котлетки можно. На мясорубке. Там, А мы если с вы мамой яички кушаете называем- с яичком, Мы можно с без мамой яичка. называем Лучок, это куриное мясо. ну, может быть. Похоже на курочку. Похоже на курочку. Курятина, как говорят. Вот мы наконец-то вышли из дремучего леса на нашу поляну. Ну-ка, дайте мне. Так, спокойно. Спокойно. Итак, листик вот он. А почему листик надо? 7, 14. Началась раскраска типовки. Давай руками, классно. А что это? А что это за кармашек здесь? А это, видишь, это супер длинная нога. Так, сейчас мы поедем. Давай двинем повыше. Давай вот тут, смотри. Ой, предлагаю вон там. Давай по одной. Попробуй, можно ставить. Куда-то. Паш, куда ты говоришь, я говорю, правильно? Ух ты. Ух ты, ничего себе. Это Лики рисовала. На. Ух ты. Да, красота. Это ведь классно, да, Майя? Леша, ты что рисуешь? А? Паровозики? Понятно. Вот такого цвета. Я нарисую человечка. Так вот? Давай какашку пойдем. Красиво. Наскальные рисунки. О, Где наскальные? человечек. Его нужно привезти будет ночью, и только следующей ночью привезти обратно. Днем нельзя. Иначе что-то произойдет. Я там не поняла, что. Вот. А пока машин мало на улицах. Да и люди бегутся смотреть. И получится это кишмя. штрафовать за то, что он... Да. И вот и если... И короче, он, отец, и ты сделаешь сальто через костер. Не микай.
Почувствуйте, как вы становитесь аборигенами. Почувствуйте, посидите маленько, что с вами происходит. Я пытался. Нет, не буду. Снимает. Он дым снимает. Он типа в тумане тут был, да? Он в тумане для начала. А как смотреть? Там нужно... Там... Давай еще в дым. Дым как туман. Как будто мы туман. Иди сюда. Я волшебница тумана. Там всегда, там у них все. Он дрова еще туда подтащил. Холодно там. Да, ветер, конечно. Без ветра будет получше. Какой план сейчас спать? Ну да.